Я согласна с теми, кто считает, что истоки всего в детстве. Я была очень веселой девчонкой, дружила с мальчишками. Даже не играла в куклы, а играла в войну. Отец возится с мотором, мать что-то делает, готовит. А мы с сестрой ползаем по кустам, играем там в каких-то индейцев, там разбойников. С братом мы дружили и жили в одной комнате вплоть до моей свадьбы. Тогда его пришлось переселить на диван на кухне. Детство у меня было замечательным. И хотя денег в семье было немного, их как-то умудрялись тратить на удовольствие для детей. У нас были потрясающие дни рождения. Дом всегда был открыт. И всем моим друзьям все в нашем доме было можно. Очень страшно, что у нас так мало рождается детей. Очень страшно, что реже звучит счастливый, здоровый детский смех. Лучшая музыка в мире. И самое страшное, что иногда возникает ощущение, что нашему государству дети не нужны. А тогда ради кого существовать?